Привет, друзья! Сегодня у нас необычный выпуск, который я вам обещал. Многие писали в комментариях, а что если засунуть клеща в демодекса в микроволновку? Что ж, вы просили, я делаю. Мы будем официально разогревать паразитов. Но перед тем, как мы начнем, важное предупреждение. Не повторяйте этого дома. Никогда. Не суйте себя, своих домашних животных или своих демодексов в микроволновку. Я не врач, не биолог, не микроволновочник. Я просто парень с микроскопом, который очень любит копаться в вещах, которые большинство людей не хотят даже видеть. И если у вас проблемы с кожей, с ресницами, с акне, пожалуйста, обратитесь к дерматологу, а не к микроволновке. И уж точно не ко мне. Спасибо. Кстати, если вам нравятся такие странные, безумные, но очень честные эксперименты, подпишитесь на канал и нажмите на колокольчик. Это действительно помогает мне делать больше таких видео. А вам не пропускать, как мы жарим кого-то следующего. Итак, микроволновая печь – вещь, знакомая каждому. Ее изобрели в 40-х годах 20 века, когда инженер случайно заметил, что радар растопил у него в кармане шоколадку. С тех пор люди решили, а почему бы не греть еду так же быстро? Но как она работает? Микроволны – это электромагнитные волны. Они заставляют молекулы воды, жира, сахара внутри еды вибрировать. Это вибрация трения, а трение – это тепло. Именно поэтому вода и нагревается. Но действует ли это на наших клещей демодекс? Давайте начнем с самого начала. Как всегда, берем скотч, клеим на лоб и вуаля, урожай есть. Сегодняшняя охота принесла нам целых 6 демодексов, причем 5 живых, активных и бодрых, а 1 демодекс бревикс, ленивый, будто уже в микроволновке побывал. Первый клещ демодекс фолликулярум, еще не совсем взрослый, но очень активный. Рядом с ним мой волос выглядит как бревно. Сравниваем, клещ больше волоска в 10 раз. Мы его увеличили под микроскопом, и рядом попал тонкий волосок с бровей. По сравнению с клещом он кажется ниточкой. Второй клещ. По виду демодекс бревис, но я не уверен в этом. Если есть среди вас биологи, напишите в комментариях, кто это. Вообще не двигается, только ртом подергивает, зато внутри движуха, как на дискотеке. Третий клещ, демодекс фолликулярум. Классический красавчик, бодрый, шустрый, больше нечего про него сказать, типичный клещ. Четвертый клещ тоже фолликулярум. Видно, как внутри все бурлит, кишки, жир, амбиции, все шевелится, прям все. Пятый клещ точно такой же, тоже активный, тоже любит халявное сало на моем лице. Но ничего, скоро микроволновка подоспеет. Шестой клещ абсолютно стандартный демодекс, фанат жирка моего. Он даже не подозревает, как закончится его день. Теперь погнали жарить их как индейку. У нас будет такой порядок нагрева. 3 секунды, 5 секунд, 10 секунд, 15 секунд, 30 секунд, 60 секунд и 120 секунд. Первый клещ. До 30 секунд ничего. После 60 секунд умирает. Микроволновка его не берет, но температура да, поджарился. Второй клещ. До 60 секунд почти без изменений. После 120 секунд смерть. Шевеление внутри тоже закончилось. Третий клещ – интересный случай. Сначала шевелит только правыми лапками, потом всеми, потом снова правыми. В общем, устроил спектакль. Но финал одинаковый. После 120 секунд клещ мертв. Четвертый клещ был активным почти до конца. После 15 секунд слегка замедлился. После 120 без признаков жизни. Все. Пятый клещ замедлялся постепенно. 60 секунд смерть, после 120 секунд внутренности почему-то разбухли, возможно стекло в этом месте перегрелось. И шестой клещ. Вообще никаких изменений до 60 секунд, а вот на 120 все, замер полностью. Но знаете, что самое странное? После 2 минут в микроволновке некоторые из них все еще не распались, не сгорели, не исчезли. Просто лежат, как будто выжидают. Может, они воскреснут или устроят мне суд. Неизвестно.
Поэтому пора применить финальный аргумент – тонкую иголку. Вот так, ребята. Иногда для науки нужно не только микроскоп, но и остро заточенная игла. Называется экспериментальная точка. Ставим ее прямо в паразита. В итоге микроволны напрямую на клещей Демодекс не действуют. Они не поджарились, как куриная ножка, они просто нагревались вместе с предметным стеклом. И в какой-то момент температура стала смертельной. Так что если вы надеялись засунуть свою кожу в микроволновку и вылечиться от демодексов, нет, так не работает. Если все же попытались, у вас будут проблемы посерьезнее, чем клещи демодекс. Если вам интересно, в чем еще можно испытать демодекса, напишите в комментариях. Только, пожалуйста, не предлагайте бензопилу или яд кобры. Давайте в рамках разумного. А если вы еще не подписаны, сделайте это сейчас. Я тут один клещей ловлю с лица, пихаю их в микроволновку. Все ради вас. Поддержите канал, мне это действительно важно. Спасибо, что досмотрели. Вы смотрели под микроскопом. И сегодня мы доказали, что демодексов можно разогреть. Но микроволны им нипочем. До встречи в следующем видео. И помните, если вы видите существо с 8 лапами, оно не обязательно ваш враг, но скорее всего это демодекс. Пока-пока.